Як живеться і що відбувається у наших сусідів в Республіці Білорусь, ми будемо говорити в нас в програмі в об'єктиві я, Андрій Скоп. Ось нашої студії є В'ячеслав Сівчик, голова руху Солідарність разом і білоруського центру в Україні. Ну, зрозуміло, пане В'ячеслав, що ви є опозиціонером так, до діючого режиму, який відбувається в Білорусі. І Я власне сьогоднішній програмі хотів би поговорити з вами про те, що відбувається з середини. Бо ми так само володіємо тою інформацією, яку нам подають, так тобто, те, то, що ми бачимо в інтернеті, те, що ми бачимо по телебаченню, і можливо ця інформація нами сприймається не не завжди Ну, тобто ми не завжди можливої до кінця розуміємо, бо ми не знаємо ситуації реальної середини, що зараз відбувається в Білорусі, власне на е, тему е, співпраця Україна-Білорусія. Вы маете рацыю, на жаль, во многіх пытаннях Беларусь для украінского грамадства, вельмі далёкая краіна і ты процессы, якія адбываются в Беларусі, не зусім правильно оценваецца, бо есть моцная московская пропаганда. бо вся сила Алекс александра Лашэнкі, які при ўладзе уже двадцать один год беларусі, это лубянка и кремль. Без гэтай опоры давным давно лукашэнкі бы в беларусі не было ще в той момант, калі ён ажыццяіў антиказіционный пераварот, это далёкі уже лістапад 1996 -го года. Самае актуальнае, што будзе в Беларусі, гэта чыговы выбарчы фарс, Чаму я кажу пра выбарчы фарс менавіта, Таму што выборы в Беларусі не адбываюцца пачынаюць з 19 1996 -го года, про які казаў. На жаль, все гэтыя гады, керует ЦВК незаконно Лидия Ермошина, и она бы уже давно вышла бы из турмы по выниках своих первых мероприемств, которые отбывались еще в этом К тому, самое серьезное, что отбылось в Беларуси вот, за прошлый период, у нас попередняя дата проведения выборчего фарса была 15 листопада, до этой даты все рыхтовались, ну а Лукашенко вот, в стиле Путина вырешил крыху быть хитрым перанес гэтую дату на кастрычнік так по-беларуску гучыць ваш месяц жоўці вот гэта асноўная а така влас для чому было пераносе цю дату я кажу это такія дробныя хитрасці дыктатараў справа тым что трэба паяснить па-першае по чаму я кажу про выы фарс бо здаецца ж выборы во всех краінах аднолькава адбываецца все вельмі просто у нас дастаткова моцная дытатура У нас денежные некольких спецслужб Лукашенко. У нас э, вельми, э, великая по колькости милиция. Она в разы больше на душу населенства, чем у вас. Э, то есть тут все знаки диктатуры есть. А выборы организуются вельми просто. Створаются по вытворшему принципу выборшей комиссии. Туда просто никого не пускают. За два ты дня до голосования с администрацией спускаются личбы. и гэтые лічбы падымаюцца наверх уже вчога не было перенос з стопада на жоўты небаре я думаю боится я думаю просто боится к чаму потому что в беларусі вельмі бажаты людей которые его ненавидят на жаль у беларускай нацыі няма союззнікаў я маю навазе нейкіх дзяржаў ці палітычных партій уплывовых за межой гэта было все двадцать годдоў ад гэтай диктатуры чым у лукашенко захавался до гэтага часу бо Калі бы у беларусаў былі саюзнікі, то нават падтрымка москвы бы не дапамагла александру лукашенко. натуральна, лукашенко гэты дзень цяжка перажыць, бо мы ж не забываем, як ён пришел да ўлады, он пришел да ўлады да выніку дастаткова нармальных прэзі президентцкіх вы выборў тысяча четверт -го года. З політичної точки зору він є диктатором, але навіть в Україні можна дуже часто почути такі думки. Так він є диктатором, так там є політична татура, але економічно білоруси живуть непогано. І ці думки, я вам скажу, часто, дуже часто можна почути, і навіть у Львові так часто хтось говорить, хтось до білорусі, хтось щось бачив, хтось якісь родичів десь має. Насправді, як виглядає оце економічне чудо від Лукашенка? можно пачуть больше в одиннадцатом годе я мел гонар выступать в Бківне и послеля выступа подошел человек и на от ты месцы сказал о як вас добра веларусь вас колгоподи распустили. У меня пасля гэтага тяжко было дыхать вім месцы такое сказать. Я не думаю, что гэта звязана информация там от родиччу, от того, что ездят ваши люди в Беларусь просто работает пропаганда. Чому пропаганда працуе, потому что адраджне российской імперіі яно пачалося не сёння, і в гэтым алгоритме реставрацыя савковасці, то, что робят александру лукашенко, повіна было быць плюсом. Беларусы живут гэтак же бедна, як і вы, і любая копейка беларусу даецца вельмі цяжкой працый. многие процессы, которые есть у нас, и они целком отвечают тем процессам, которые есть в Украине. Например, когда миллионы белорусов вымушены зарабатывать на ковалах хлеба по замежами Беларуси. В том и в Украине, между прочим. Поэтому э, никакого экономического отсюда нема. Сама экономика Беларуси заснована на вельми простой речи. Створены был такие офшор нафтопродуктов. Э, Россия поставляет нафту на два нафтозавода, Мазырский и Новополоцкий, а после перепросылки же нафтопродукты продаются в Евразвяз и в Украину. Таким чином режим отрымливает гроши, бо других серьезных бюджетных доходов в Беларуси нема. Есть еще Беларусь -кали, бо еще в советские часы были побудованы рудники. Это Сольгорск город, так? А лишь по вот с нафтопродуктами, это дробись. Вельми важна роль Лукашенко в Украине. Вот, когда брать, например, статистику за 2014 год, то э, вы э, набыли э, на 3 миллиарда 200 миллионов белорусских нафтопродуктов. Все остальные товары, которые Беларусь поставляла в Украину, это коля 700 миллионов. Все товары, которые поставляла Украина в Беларусь, это полтора миллиарда. Самое страшное для вас то, что после 2010 года частку грошей за нафтопродукты Лукашенко вымушены платить бюджет Российской Федерации. То есть отрымливается, что не глядя на то, что Россия оккупировала Крым, не глядя на то, что Россия ведет войну на Донбассу, еще отремливается, что украинские граждане вымушены финансовать Путина, купляющие белорусские нафтопродукты. Ну и коли, вот уже подсумовать, советская экономика, она мает, конечно, певные плюсы. Все-таки Львов, Колисти был в Советском Союзе, я думаю, вы разумеете, про что я говорю. А лишь минусов там значительно больше. И Економіка Білорусі, яна Black, не могла би працювати, коли б не було. б Скажімо так, щоб я собі це уявляв, бо я це пам'ятаю із юнацтва, і з дитинства, так, що це є така планова економіка. ніби не дорогі, якісні, але їх мало і черги. Чи як це виглядає у вас? Ні, значить, у нас так само відбулася індустріалізація по районах в Білорусі, це вже давно відбулося. Зараз працюють ті предприємства, які були так званого союзного значення. ма на вас ты заводы которые вы ведаете как минске тракторный як, тракторны, як масс як белас як гомсельмаш але не глядяши на плановость экономики это есть я николі не погаджусься что была якостная продукция в часы советского союза не подковчицы горбачева была... это лю да, потому что досадкова отсталые методики и напрыклад коли брать в Розные галины, так, ну, не отрымливаются якостные товары. Склады затовариваются в Беларуси, и с нотки уратованием было только то, что Россия купляла в основном эти продукты. Тому эти заводы до этого часу на плаву. Когда брать то, что было в Беларуси до прихода Александра Лукашенко и теперь, это небо и земля. Потому что многие заводы же просто позакрывались. Вот откуль той миллион белорусов, про который я говорил в початку. По беларусь Беларуси. Uh, вы знаете, политика диктаторе зажды дуже всіх дивує, но ну, і и... Поведінка Лукашенко також дуже часто дивує. Тобто він свариться з Росією, він мириться з Росією по Україні. Він також дуже часто висловлює різні такі думки. Там останні його перли були, щоб в нього були такі ситуації, як в нас винокла на Донбасі і в Луганську. Він би там всіх перестріляв і все би було спокійно. І тобто, ніби висловлюючи такий жест підтримку України, так тобто його Чим мотивується Лукашенко, коли робить свої заяви? Що мотивує його заяви? Ну, я завжди говорив, що Лукашенко, який говорить, і Лукашенко, який читає, – це люди поміж собою незнайомі. Коли ви вот звернете увагу, як виступає Олександр Лукашенко, то одна справа текста, який підрихтований, там він виглядає в якості політика, друга справа – це його імпровізації, і там він може говорити різні речі. Але в чому унікальність диктатора Лукашенка? Диктаторы были разные в свете. Это уникальный, потому что он вынишает белорусскую нацию. И он проводит политику этноцида, бо, например, и прапор наш практически забороненный, национальный. Коли казать про белорусскую мову, то нема в свете ни одного белорусского мовного университета. Это у нации, якая мать, что 10 миллионная. В школе по статистике зараз только 16% школьников учатся по белорусскому. Это завышенная статистика, потому что размова в основном идет про школы, которые просто разбураны. Там много дев в классах по одному человеку учатся. И там, не знаю, на какой море уже выкладают, бо село так само Александр Лукашенко загнаны. Чему я кажу про этноцид? Потому что это вот как раз отказ, чему Лукашенко при И он может говорить все, что загодно. Самое главное, что он робит, что он робит для России, что он робит для Путина. И он практически поширал этот русский мир, и еще в той час, когда Путина не было. В этом и есть его каштонность для Москвы. При этом, э, те слова, которые он себе дозволяют, это не есть некая политика, это просто размога. По Украине на улыжа э, Вы не, не звернули увагу на то, что э, Лукашенко примусил Беларусь признать оккупацию Крыма. Всего 13 краин ван э, отрымала Россию в Темлику, на жаль, и моя краина Беларусь взял кучей режима Лукашенко. Потому что то, что в Минску отбывались на угол перемовы по Украине, для меня это было трагедия. Я давал интервью короткое еще экспрессы, коли, экспресс от ТВ, когда только первый был Минск. Бо левший Плицовку Владимир Путин нигде в свете отрымать не мог. Каштовность, ценность Александра Лукашенко для русского мира очень великая. Тому ну, поговорить щось. -то. Слово, я ще раз скажу, і вони і так, і справи це абсолютно різні речі. Чи все таки залежить Лукашенко на тих Євросоюзі на Сполучених Штатах Америки, які постійно якісь приймають по ньому санкції, забор, забороняють в'їзд політики білоруські, які з рахунки блокують? И после того всего Лукашенко делает какие-то такие поступки, ну, нами на словах, в бик Евросоюза, там, начинает какие-то такие разговоры. Ну, тут это так выглядит сбоку. Ну, какие поступки? Вот э, организация, которую я отчеливаю, и еще широк белорусских организаций, выучили сейчас Миколу Статкевича в качестве кандидата в президенты. Миколай Викторович Статкевич, лидер социал-демократов белорусских, и он принимал удел и еще в выборчем фарсе 2010 года, был арестован просто отразу на площади, и до этого часа находится в тюрьме. Причем этот человек или не ведомый в свете, боегонная партия, или что то, что она не зарегистрирована в Беларуси, и она выходит в не Нема одной вашей партии, которая туда выходила, а белорусская выходит. Его очень добро ведут и разные политики в Украине, и он выступал еще на первом Майдане, натурально другим не мог выступать, потому что находился в зневолении. И просто навод по этому самому ведомому свете политвязню я просто не бачу никаких помягчений режима, про которые чем мысли говорят эксперты. Больше того, вешас у нас заявляются новые политвязни, и на угол отбываются просто жахливые истории, которые суперечить вот тому, что кажут эксперты, что в Беларуси полепшилась ситуация. Я наугу разглядаю политику еврозвяза в одной стране Беларуси, я к салкам без зубов. Я в самом початку сказал, что основной экономикой Беларуси есть поставки на автопродукты. Гангли на автопродуктах. Купляют практически только краины еврозвяза. Так. Я называл лишь бы больше трех миллиардов. По Украине это много. А лишь поравнание с теми грошами, которые платят Евразвяз за белорусские нафтопродукты, это копейки. Тому достатково было один раз просто пригрозить Лукашенко и Путину, что это спынется, и все бы политвязни белорусские вышли бы с туром, и в Беларуси были бы выборы, и все было бы у нас нормально. А лишь принимаются только локальные санкции, дробные, только после э, брутального разгона площади 2010 -го года дошли до санкций супротив олигархов, которые есть у Лукашенко, потому что еще один миф который есть в Украине, то есть, что нема в Беларуси олигархов. Ну, здесь нет миф, да. Это миф, потому что советская экономика уже в новейшей части, она просто потребует олигархов. В чем специфика Беларуси? То, что у нас один есть только великий олигарх, это сам Александр Лукашенко. А лишь каля его есть и больше дробный. Натурально, эта дробнота, и она не может развиться до зровня там Ахметова и Коломойского. Лукашенко сам не дозволит. ну и масштабы действия. трохи Краина, возможно, не дозволяет. Почему? А что вы думаете, ты же нафтопродукты, те зброя, которые гандлюет Беларусь, и по нафтопродуктах есть серые схемы, и по инших речах есть так само серые схемы, и натурально, у нас все-таки не пустыча, есть много тековых ковалков. И транзит, и сброя, и нафтопродукты, и Беларусь-Калий, и шмат, что еще. Тому богато, что еще. Тому в макшимости, грубо кажучи, красть и гроши, натурально есть, и натурально у нас есть так само олигархи. И вот только после 2010 года приняты были санкции олигархов. Войны натурально вельми тесно завязаны с режимом, будучи, грубо говоря, просто кошельками Александра Лукашенко. И одразу заявились лоббисты на разных уровнях, на во что супротив санкции. Теперь на угол отбывается трагедия, бо на фоне того, что отбывается на Донбассе, Александр Лукашенко не начал выглядать. Никто не звертает увагу на угол про ту небезпеку, какую несе нам выборщий фарс. Потому что вот такая брудная война может подшаться на нашей территории в конце этого года. Вы думаете, что у Подкова почили в Москве э, розные каналы показывают передачи про некую розницу по Международной и Восточной Беларуси? Натурально не мах этой розницы а лишь про это говорить. И когда про это говорят московские НТВ и другие каналы, это означает, что идет полная уже пропагандовая кампания. Так само, как открытие в социальных сетках всяких дурных групп, как Гомельская Народная Республика, как Витебская Народная Республика, как Могилевская Народная Республика и выступы российских националистов, что в 20-е годы неправильно бы Российская Федерация передала Частку сходней Беларуси в БССР. Это вельми небеспечные знаки. И миф, который есть в Украине, что Лукашенко будет смагаться за наши национальные интересы, это просто миф. И он как был халуем того человека, которого правильно ультрасы харьковского металлиста назвали на весь свет, так да. и застался. И ситуация, когда белорусская нация, про что я сказал, не мает союзников и она просто вельми погрозливая. Тому мы будем имкнуться сделать все, что максимум, потому что один вариант нам проскочить с ней вот этот страшный час в осени 2015 года. Почему он страшный? Потому что, одного боку, это антинациональный диктатор Александр Лукашенко, который проводил репрессии супер белорусской нации все эти 20 годов. С другого боку, Владимир Путин, который поширяет свой русский мир, и который давным-давно, еще в 2003 году, обещал о планах, что Беларусь вводит в склад России выглядит из семи губерний. Это было уже так. Тому один и наш шанец, это как был мирный протест. Бо по-иншему мы не сможем отстоять свои национальные интересы. И на кольки максимум мы будем это робить. Тобто ну, цікава інформація. Бачите, я про це не знав і я думаю, багато наших глядачів не знали про те, що Росія готується до подібної сценарію, як і в Україні, так що готується до якихось сепаратистських та таких е, моментів. Ну, я скажу, що наприклад, є все таки експерти по Білорусі. У вас я не поважаю билова посла України в Білорусі. Романа Петровича Бессмертного. У него было несколько интервью на подобные темы, а лишь и они уникальные, потому что никто больше про это не говорил. На вот разумеется, я сказал, что немало белорусской нации союзников. А вот ваши массы, и они испочивают нам. Чему я это докладно кажу, потому что было... богато у меня прямых эфиров, когда были звонки, коли были включения прямые, это просто бачно было бы, это никто не рыхтовал, что люди за нас переживают. А нема ни водного вашего политика, который бы займал нормальную позицию по Беларуси. Ни водного. Причем это при любых президентах. В вашем парламенте, в отрозни от всех инших европейских парламентов, но вот нема группы по Беларуси, по трымку нас. Потому что Беларусь розная. У Лукашенко свой Э, э, стяг свой прапорща советского часу. Между он есть на Донбассе, с того боку. У нас национальный стяг, был на белый, который так само из Киеве на то место, где закинул героично Михаил Жизневский. Э, мы разные. Так вот, в Украине был только один уникальный выпадок по не, в Верховной Раде по за минулого скликания Андрей Порубий весело створение депутатской группы за незалежную демократичную Беларусь. Ни в минулом парламенте, ни в этом это сделать не удалось. И это вельми покашек, покажет. Потому что все равно в нашем глобальном свете натурально беларусам просто необходима и моральная поддержка. Ну, дякую вам. На жаль, мы мусим эту программу. Я бы хотел вам пожелать перемоги. Все таки диктатуру вдалося режим скинути і щоб повернулося демократія, і все таки ви так само будували це суспільство, на яке ви заслуговуєте, яке ви хочете збудувати. А про те, що дійсно українські політики чомусь не звертають увагу на проблеми Білорусі, і, і хоча дивно, тому що ми дійсно з вами сусіди і дійсно маємо багато спільної історії. Саме страшне не тільки, що не звертають увагу. От, наприклад, многі наші громадяни поїхали потримують Україну на Донбас, і вони всі зараз вісять. Тому що заміжні громадяни, у них немає ніякого статусу. Декілька людей вже трапило к вам в Лук'яновку, преспатріотичної організації. Тобто ситуація тут абсолютно жахлива. Але дякую, вам, велике, дякую. дякую вам, пане Віславе. Дякую. Сподіюся, я що я, все я добре. вас ще будемо обов'язково бути в Львові, ще буде обов'язково запрошувати на програму. Я думаю, що є багато про що поговорити. Дуже вам дякую, перепрошую. мало час ефір вже мусить закінчити. Дякую, до побачення.